канале RBK Bank. И сегодня я буду играть Chicken Gun. И я вам покажу, как сделать портал, чтобы призывать Глазастого Джека. Глазастый Джек, вот он высветился. Это обычное мистическое существо, которое находится в Chicken Gun. Оно абсолютно безобидное. Ему будет абсолютно все равно на вас, если он к вам зайдет. Ну, главное его просто не трогать. Ну, в принципе, как животных, типа, не трогаешь, ему абсолютно все равно, если потрогаешь, даст ответку. Ну, допустим, если вы начнете по нему стрелять, он будет стрелять в ответ. Особо такого ничего удивительного, вас пугать не будет, скримера не будет, банить не будет, блокировать не будет. Короче, просто обычное существо. Ну что, вы на канале RBK Bank, а мы погнали. Ну что, надо нажать на кнопку сервера, вот я вам показываю. Вот загрузка. Это для тех, кто еще не знает. Вот сюда создать игру. Листаем и находим Single мод. Листаем карты и выбираем вот эту карту. Игроки мы ставим ровно до одного игрока. Пароль и название придумывать не нужно. Я нажимаю на вот эту кнопочку. Создать игру. Все, ребята, мы появились. И что нам нужно, чтобы призвать этого челика? Ну, нужно зеркало, и мы должны его уронить. Дубль 2. Нам нужно зеркало. Вот оно. И мы его должны уронить, вот чтобы основная часть зеркала, где отражение, смотрела в потолок. Вот. Дальше нам понадобится 4 вот таких вот штуковины. Ребята, если у вас будет вылетать стекло, пропадать оно, ну или какая-то остальная такая штучка, вы не пугайтесь. Это просто обычные баги игры, они случаются очень часто. Ну вот, допустим, вот так вот. Это обычные баги игры, они случаются, если честно, то очень часто. Поэтому не начинайте пугаться, когда типа, о господи, это типа такое, это типа такая штука, это все, это страх, это все, удаляем Chicken Gun, вот эта вся тема. Не пугайтесь, это обычные баги, тут ничего такого удивительного нет. Вот, смотрите, поставили вот такую конструкцию. Ставим с одной стороны портал. Да ё-моё. И с другой стороны, вот так вот. Вот такая конструкция должна получиться. Вот она, вот со стороны. Потом заходим в еду, вот она. И выбираем суп. Вот суп. И должны мы его кинуть сюда. Все, он упал. Теперь вы должны куда-то спрятаться, закрыть везде и просто ждать. У вас должно вылететь, что он подключился к вам серверу, и все, вы можете на него выглядывать. Ну что, ребята, вы были на канале RBK Bank. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока!